Ее судит толпа и считает слегка странноватой. А она так упрямо живет в ожидании счастья. У нее между ребер, наверное, прослойка из ваты. А иначе бы сердце давно разлетелось на части. Она бродит по лужам в резиновых красных сапожках и не прячет веснушки под маской тонального крема. Она кормит с руки бродячую рыжую кошку и смеется в лицо с самым сложным житейским проблемам. Ей, конечно, непросто. Точнее, ей действительно тяжко жить на свете вот так, ощущая и мысля. И в глазах у нее, полагаю, стоят промокашки, а иначе бы от слез ее щеки, наверное, раскисли. Она выбрала в жизни совсем непростую дорогу, но при этом так искренне верит и преданно любит. И в душе у нее что-то светлое –